Значит, ребят, всем привет! Сегодня я покажу, как устранить скрип тормоза, скрип дискового тормоза на электросамокате. Ну, вот конкретно у меня Ninebot F2. Вообще это подойдет для всех самокатов, у которых вот есть дисковый тормоз. Значит, у меня как бы тормозит самокат нормально, то есть видите, да? Вот. Вот, тормозит прям хорошо. Вот, но есть скрип. На полном зажатии ручки идет скрип, прям такой хороший. Значит, чтобы его устранить, нам понадобится либо силиконовая смазка, либо WD-40, вот что-то одно. Вот. И мы прыскаем вот под вот это колечко резиновое. То есть, да, вот засовываем и несколько раз пшикаем. Ну, примерно 3-4 раза. И потом проверяем. В общем, вот так вот просто.